Кредит МВФ, он важен, он нужен, так же как наркоману доза, потому что без этой дозы сразу же начинается ломка. Но дело в том, что это не лечение. Это дело в том, что этот кредит МВФ, как и вся программа МВФ, идет в Украину по аргентинскому сценарию к неизбежному дефолту. И вопрос только времени, когда этот дефолт будет признан. На самом деле, вот даже реализация этой программы, которая вот новая заключенная, она приведет уже к тому, что в конце 2015 года Украина будет иметь долг, который будет превышать, превышать 100% ВВП. Что это означает? Это означает очень простую вещь. Вместе Умноженные на те низкие мусорные абсолютно рейтинги кредитные, которые на сегодня есть в Украине, это означает, что Украина перестала существовать как игрок на мировых финансовых рынках, мы живем исключительно из-подачек МВФ. Больше каких-то нормальных, неспекулятивных денег Украина не сможет привлечь. И инвестиции в ближайшие годы в нашу страну, коммерческие инвестиции, тоже скорее не стоит ожидать. Вот что означает эта программа МВФ. Хотя, конечно, на данный момент она нужна, она вот психологически на неделю, 2-3 месяца, она, возможно, отстроит вот эту ломку. Хотя потом продолжится девальвация национальной валюты, поскольку ситуация в экономике не исправится этим кредитом в МВФ. Кредиты это для власти. Но когда не работает экономика, там и Руслан, и Андрей, и Кость говорили, очень такие разные сравнения были очень серьезные. Вот как это, аналогии ставили. Но я подчеркиваю, что это все равно внешнее воздействие. Страна не зарабатывает деньги. Все, точка. Остальное идет внешнее воздействие. Оно дает возможность выживать. Это как кислородная подушка искусственная кровь, как хотите давайте, я добавлю своих аналогий. Вот это все происходит сейчас.